Здравствуйте. Ничейный результат такой редкий вообще выигрыш. Да, для нас было важно зацепиться, сыграть плюс один, плюс три очка в этом матче. То есть у нас было там поражение до этого. Но собрались силами. В принципе, матч был интересен. В один мяч постоянно было соперничество. Вот. Изо всех сил старались. У нас еще сегодня была да, еще одна игра. Это на фоне усталости мы сегодня на вторую игру собрали. Хорошо, шансы у вас есть из друг? Шансы всегда должны быть. Поэтому, наверное, мы верим, наверное, да, вот в успех, в удачу какую-то. Поэтому, думаю, да, шансы есть. Хорошо, спасибо за игру. Да, спасибо. спасибо.